Гамаюн – вещая птица, знает все обо всем, что было, что есть и что будет. Спускается к людям для того, чтобы сообщить что-то важное. Ей известны все тайны земли, неба, людей и богов, тайны времени, жизни и смерти. Человек, который услышит ее пение, обретает знания, избавляется от несчастий и бед. Пусть мысли об этих птицах помогут вам в жизни и в игре в ответах на сложные вопросы. Хорошей вам игры!